звонит мне командир артиллерии э минометки. Макс, нема снарядов, Я говорю, знаю, где есть, но я туда, туда надо ехать. Сразу спрашивают, Клещеевка или Андреевка. Я говорю, где-то посередине. По туманчику заехали, выехали, снаряды, оба два -на, штук накидали. Вот это работа. И да. Не говорят, у Макс, есть снаряды, но они в болоте. Да помню, я по а? Погнал, я вас не боюсь. Погнал. Носочки одел, разделся. Два квадратных метра. Два квадратных метра. Было поднято. Снарядов насобирал, покидал, разделил. Это 54 это карату. Вот это вам. В колодце это вообще сильный. Ящики, ни одного снаряда. Да что за хуйня? И колодец посередине. Туда там снаряды. Хм. я буду вытягивать. О, чек вот. Залез в колодец, 50 килограммовые снаряды с колодца. Так. Полоса, тут болоте за градами. Ой, 45 вот так пойдет. Состояние с ящиком. Эта машина провезла больше двух с половиной тысяч Пидоркс 152. У меня есть путеводный лист. Сразу прямая поставка. Министерство обороны Российской Федерации. Не надо менять другую машину, лучше искать. И этой хватает. Только эту починить надо. Опять тросик порвался на скоростях. Сейчас это машина машину, Все пирские. По Мы имеем... Это что у нас нет боеприпасов? Все боеприпасы пирские, блядь. От А до Я. Вы как раз сказал все туда. Mm -hmm. Погорее, что mm -hmm. их перекомплектуют. Нет, куда, сюда? сюда. Да, конечно. Так она не доедет. Ну сколько влезет? Mm -hmm. Сначала идет сортировка моя. Я отбираю все боеприпасы. Я боеприпасы мне некогда уничтожать. То, что я достал, я там рядом и оставляю, честники забирают, то, что я уже не переделаю. Те боеприпасы, которые годные, проходят у меня сортировку. Я передаю командиру дивизиона, командир дивизиона их еще у себя пересматривает. Ці всі снаряди сюди були завезені на територію нашої країни російською окупаційною владою та їх окупаційними військами і залишені тут під час наших контрнаступів та певних дій, коли снаряди вже оглянули сапери, що можна брати, ми собі взяли завантажили, привезли, підчистили і в район вогневих позицій повертати окупантам. взял на себя ответственность, я распилял 152-й негодный снаряд, потому что целым я всегда пущу по Питерский боеприпас. Замечу ваше, блядь, внимание, что это был питерский боеприпас. Кассетный 152 с 8 кассетами внутри. Это на 8 EPV дронов. Вот 8 боеприпасов, которые идеально подходят нам на EPV. Эпивидрон, что такое эпивидрон, я в этом вижу будущее, я в этом вижу будущее, потому что раньше мы могли бог поднять, а сейчас мы можем, и выбросьте, будь ласка, вот такую красавицу подцепить, вот такую красавицу, да я любой экзот проживу, прожгу, нахуй, мне, блядь, такое укрепление бетонное в 20 сантиметров не помеха, Панове, прошу взять у вас по гранате Эээ, и Скотчик, Скотчик вот уже. И сделать по писюну. Новая. Сколько у вас штук осталось еще? Каждый из вас по 5 штук должен сделать. Почему эти боеприпасы намного лучше, чем пластиковые трубы? Потому что наши инженеры в Советском Союзе делали боеприпасы с испытаниями. Они проектировались не день, два, не три, не четыре. Не пластиковые трубочки. Боеприпасы с какими-то непонятными железными... Железные, с железным пеплом легким который блин при взрыве превращается в труху они уже заведомо делали штатный боеприпас для уничтожения живой силы противника. ко мне ездят 1 две три 4 пять бригад в день и так каждый день на протяжении всех годов, вот этих годов это полномасштабно. У меня грустно вот здесь, вот серьезно, на вот этом помещении. Да не грустно. У меня вот унылые стены, ободранные эти. Но у меня здесь вот даже аура, аура того, что здесь парни делают что-то правильно. И всегда я бойцов не на отъебусь учу боеприпасы делать, а как с душой. Все делаем по степеням. Учу вас работать, чтобы оно не взорвалось. И то это небезопасно. Но я как можно, можно, блин, это уменьшая риски вашей, вашего травмования. Фабрика смерти не останавливается, комбат. Фабрика смерти это мои дети. Фабрика смерти это, как бы сказать, крик души. Я давно хотел фабрику, но я не хотел такую. Я хочу большой цех, я хочу, блин, как все положено, э, чтобы Павел сотратил в закрытом помещении, чтобы вытяжка была, чтобы он как в аквариуме огорожен был, чтобы температурные режимы, чтобы инженеры правильно всю линию сделали. Ну, и мой крик души был – это мультиварки и этот самый. Это запрещено, я знаю, это не положено так делать, это ну, выхода другого нет. Да, смотрите, Жертва это... одного, двух, трех человек – это мизер что? по сравнению Подожгли? с сотней, который Все. может лечь там. А внуки есть? Я говорю, по четыре с половиной руки. Два. И сын воюет, и ты воюешь. Да, это его, вну... внуки. И вы теперь стараетесь что, чтобы внуки не воевали, Да, это самое главное. Чему мы это делаем? Да я никогда не прощу им, блядь, сколько пацанов погибло. Я никогда руки не опущу. Я, мне простить, развернуться, сдаться. У мамы рак. Мамочка, я буду сидеть с тобой. Да хуй угадали, блядь. А это у меня у единственного бригаде остался запас железных ТМ. 1200 штук. Ну и 5000 будет еще к лету.